Здравствуйте. Мы продолжаем беседу с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте. Очень рад вас видеть. Я тоже очень рад принимать вас в гостях у себя снова. Совсем недавно в Санкт-Петербурге, в Александро-Невской лавре, проходил международный фестиваль христианского кино «Невский благовест», в котором мы с вами принимали участие с фильмом «Старая Ладога. Колыбель жизни», рассказывающим о возрождении святынь Ладожской земли. И надо сказать, что для меня это было впервые принимать участие в таком мероприятии столь высокого уровня. Получил массу впечатлений и, пользуясь случаем, хочу поблагодарить организаторов фестиваля за этот чудесный, удивительный вечер, который был посвящен нашей Никольской обители. Все было замечательно. Отец Филарет, поделитесь вашими впечатлениями от этого вечера и вообще от фестиваля в целом. Я тоже хочу присоединиться к вашим словам благодарности организаторам, которые в этом году, несмотря на все сложности, которые мы сегодня переживаем, снова и снова организовывают кинофестиваль под названием «Невский благовест». Это действительно очень яркое событие в культурной жизни Санкт-Петербурга. Более того, попасть на этот кинофестиваль хотят очень многие режиссеры. Я знаю, что в этом году был большой конкурс, но вот так получилось, что обратили внимание на Старую Ладогу, и очень приятно осознавать, что людям это было не безразлично. И вы, я думаю, тоже со мной согласитесь, потому что на вечер, который был посвящен нашему монастырю, нашей Старой Ладоге, пришло более 50 человек. Это очень радует. И радует, что задавались вопросы. Радует то, что мы смогли со сцены Духовно-просветительского центра Святодуховский Александро-Невской лавры рассказать о нашей жизни, как мы здесь живем. И я думаю, что эта встреча, это участие для нашего монастыря очень знаковое. То есть надежды оправдали ожидания? Да, конечно. А у нас есть небольшой сюжет на эту тему. Давайте его посмотрим. 30 ноября в Санкт-Петербурге в рамках 15-го международного кинофестиваля «Невский благовест» в Духовно-просветительском центре Свято-Троицкой Александро-Невской лавры состоялся вечер, посвященный Староладожскому Никольскому мужскому монастырю. Вели вечер настоятель монастыря игумен Филарет Пряшников и руководитель фестиваля Раиса Евдокимова. На суд зрителей был представлен документальный фильм под названием «Старая Ладога. Колыбель жизни», который повествует о возрождении святынь Старой Ладоги, древней столицы Руси. Несмотря на то, что кинолента вышла весной этого года, многие увидели ее в этот вечер впервые. После просмотра настоятель Никольской обители предоставил слово автору фильма Александру Ивушкину. Тележурналист поблагодарил организаторов фестиваля за возможность посредством творческого вечера рассказать зрителям Петербурга о Старой Ладоге, жемчужине России. Он также поблагодарил отца Филарета за успешное сотрудничество и пожелал дальнейшего развития. Затем развернулась беседа, проходившая в домашней обстановке в форме живого диалога. Отец Филарет отвечал на вопросы зрителей из зала и рассказывал об истории Никольской обители разных периодов ее существования. Поделился успехами и достижениями, рассказал и о проблемах. Затем на сцену была приглашена братья монастыря, каждый из которых рассказал о том, как он оказался в монастыре и что это место значит для него. В завершении руководитель фестиваля Раиса Евдокимова преподнесла игумену и братьям подарок – фарфоровую тарелку с изображением святого благоверного князя Александра Невского. И это не случайно, ведь этот фестиваль посвящен 800-летию со дня рождения Александра Невского. Неделю фестиваля очень насыщенная, много фильмов, много встреч. Но сегодня был удивительнейший вечер. Вечер, посвященный Староладожскому Никольскому монастырю. Мы пригласили в гости игумена Никольского монастыря отца Филарета Пряшникова с его братьей. И создателя фильма об этом монастыре. Вы знаете, я бы хотела, просто низкий поклон. Низкий поклон всей братьи, отцу Филарету, всем, кто трудится там, на Старой Ладоге, потому что это удивительное место нужно сохранить как жемчужину севера для наших потомков. От имени наместника Свято-Троицкой Александро-Невской лавры с наступающим днем тезаименитства игумена Филарета поздравил директор Духовно-просветительского центра иеродиакон Илья. Но впервые за все существование кинофестиваля «Невский благовест» в работе этого уникального, я могу сказать, явления в культурной жизни Санкт-Петербурга принимает впервые наш Никольский монастырь. Конечно, впечатлений масса. Пришло довольно много людей, которые интересуются историей православия, таких
интересных мест, как Старая Ладога, пообщались, отвечали на вопросы людей. И, конечно, огромная благодарность организаторам Александра Невской лавре, Преосвященнейшему владыке Назарию, который, несмотря на все сложности и трудности, поддерживает этот великолепный проект. Будем надеяться на дальнейшее сотрудничество. Отец Филарет, пришло время перейти к вопросам наших телезрителей. А я напомню, что благодаря телеканалу «Союз» нас смотрит огромная аудитория. И вопросы нам присылают со всех уголков России и даже из-за рубежа. Борис из Донецка пишет. «Не дает мне уснуть, мучает меня вопрос. Почему верные своим возлюбленным люди страдают, болеют, катятся по наклонной и умирают? Что это? Плата за плотские утехи или испытание от человеколюбивого Господа? Почему в сердце поселяется обида, а крылья, совсем недавно уносящие в небо, изранены и подбиты, и человек разбивается о землю?» Вопрос не такой простой. Я бы хотел, наверное, отметить следующее, что если люди любят друг друга, они научаются друг другу доверять. Когда в отношениях появляется недоверие, ревность, еще какие-то качества, которые разрушают часто отношения, это говорит о том, что все-таки эти отношения не совсем здоровые, не совсем нормальные. Почему? Потому что все же зависит от того, как люди познакомились, что положено в основу их взаимоотношений. Апостол Павел, когда вот совершается венчание в церкви, апостол Павел говорит замечательные слова. Он дает наставления как супруге, так и супругу. И он говорит о том, что супруги должны быть верными друг другу, о том, что она должна находиться за мужем. Муж должен любить свою супругу как себя. То есть, в принципе, в христианстве есть определенные правила, по которым мы должны сверять свою жизнь. Если в эти правила вмешивается что-то человеческое или плотское, потому что зачастую люди любят друг друга за что-то, и вот сегодня обязательно вопросы будут звучать, за красивые глаза, за красивое лицо. Нужно любить за красивую душу, прежде всего. Понятно, что у каждого есть свои отличительные черты характера, поведения. Здесь играет, конечно, большую роль воспитание, потому что зачастую дети проецируют, когда они уже становятся взрослыми, проецируют в своих отношениях то, что они видели в своем доме. Поэтому, конечно же, и родители тоже, воспитывая своих детей, должны передавать им те качества, которые для них важны. Качество преданности, качество беречь друг друга. Уже с раннего возраста. С раннего возраста это уже закладывается, воспитывается. Если где-то происходит какой-то сдвиг в сторону христианского понимания, допустим, брака, то здесь, конечно, будут проблемы, и здесь проблемы нужно решать кардинально и вместе. Вот, наверное, так, потому что я, конечно, не специалист, я все-таки монах, и мы в монастыре, поэтому эти вопросы для нас, они чисто такие теоретические, но в практике мы с этим встречаемся, потому что все-таки мы священники, и к нам люди приходят в том числе и вот с такими вопросами. Да. И следующий вопрос от Бориса. В чем разница в концепции о непорочном зачатии Девы Марии западно-христианской и православной традиции? Основной момент в том, что западная христианская догматическая наука говорит о том, что Пресвятая Богородица была рождена в непорочном зачатии. Что это значит? Такое зачатие мы видим в Рождестве Господа и Спасителя. Это единственное, что есть важного. Почему? Потому что через вот сам прародительный грех, он передается во время зачатия. То есть грех передается от родителей, зараженность греху, от родителей к детям в момент зачатия. У Христа было действительно зачатие лишенное, потому что мы верим, лишенное этого качества, это испорченности, потому что мы верим, что Господь рождается от Духа Свята и Марии Девы. Здесь отсутствует этот момент. Поэтому в нашем восточном понимании Пресвятая Богородица, она тоже родилась, как и все прочие люди. Она тоже, как и все прочие люди, нуждалась во спасении. А вот эта концепция, она говорит о том, что Пресвятая Богородица, она не нуждалась ни в спасении,
не в Христе, не в искуплении первородительского греха. Поэтому, конечно, это такое заблуждение, принятое Западной Церковью, но это их видение, это их догматы, это их вера. Конечно, в нашем понимании вот такое непорочное зачатие и сверхъестественное рождение обладал Господь. Потому что, еще раз хочу сказать, мы в символе веры говорим о том, что Господь был рожден от Духа Святой и Марии Девы. Именно вот этим вот чудесным рождением Он и отличается от нас. Спасибо. И третий вопрос от Бориса. За последние 2 года я побывал в церкви раза 3-4, не больше. Я стоял на службе, молился. Когда слышу песнопения, особенно пронзительно трагические, у меня текут слезы. Меня принимает эта музыка и хор, как будто копье вонзили в мою душу. Эти очень сильные эмоции сохраняются до конца службы. Выходя из храма, как обычно, наталкиваешься на множество глаз прихожан. И что я в них вижу? Злорадство, издевательская улыбка, какое-то непонятное мне торжество кого-то над кем-то. Мне становится не по себе. Что это? Или прихожане так поверхностно относятся к святым словам и пению, или это я слишком впечатлительный? Ну, хочу попросить Бориса, во-первых, не смотреть на окружающих, потому что мы перед Богом будем отвечать только за свою жизнь. И если для него приход в храм настолько важен, и он, соприкасаясь с тем, что происходит в храме, песнопения, вот так вот глубоко его трогает за сердце все, что он видит, и даже иногда и слезы текут из глаз, я думаю, что это только плюс для него, потому что через это человек, через это в частности, и через это тоже, человек очищается от своих грехов. Конечно, заставлять себя выдавливать слезу не стоит, потому что все-таки дар Божий, он есть дар Божий, он дается не каждому человеку. Я встречал в своей жизни святых людей, праведных, их совсем было немного. Можно сказать, 1 человек за все мои годы встретился в святой жизни. Это проверено, это удостоверено. И когда он говорил о Христе, о Богородице, обо всем том, что свято для нас, у него непроизвольно текли слезы из глаз. То есть он не выдавливал, и он навзрыд не кричал, а просто у него текли слезы. Вот это дар Божий, иметь слезы, в том числе и покаяние, когда человек кается в своих грехах, конечно, иногда может и проявить такое качество. А что касается остальных, вы знаете, не всегда же надо смеяться. Когда человек постоянно смеется, но это вопрос, насколько психически он здоровый. Также по поводу слез. Поэтому мы приходим в храм, может быть, внутреннее напряжение заставляет людей быть сосредоточенными. Вот часто фотографируют, почему я не люблю, когда во время службы фотографируют людей. Потому что все-таки люди сосредоточены на молитве, на общении с Богом. И здесь мешать им фотовспышками, камерами лезть в лицо ни в коем случае нельзя. Да. Мы не знаем, что творится внутри человека, что происходит в его сердце. И не всегда есть люди эмоциональные, которые могут себе позволить там слезу, да, как это вот задано в вопросе. А есть те люди, которые плачут внутренне, а внешне никогда об этом не покажут. Поэтому еще раз, не надо смотреть на других, но то, что я хочу сказать, все-таки добрый человек, человек, любящий людей, он всегда вокруг себя будет видеть хорошее. А человек, который вот, к сожалению, видит во всех недостатки и всех начинает осуждать, конечно, это качество, с этим надо бороться. Спасибо. А я хочу сказать, что Никольский монастырь широко представлен в социальных сетях. И следующий вопрос пришел как раз на страницу ВКонтакте Никольской обители. Пишет Евгения из Волхова. «Бог учит нас быть милосердным и прощать людей. Скажите, пожалуйста, а существует ли что-то, чего нельзя простить человеку ни при каких обстоятельствах?» Когда мы посмотрим учение церкви вообще о спасении человека, то мы увидим, что Бог прощает человека за все. Только единственное, за что Он не прощает человека, за нераскаянный грех. Если я не понимаю или кто-то другой не понимает тяжесть своего поступка, автоматически нельзя это простить. И мы с вами понимаем, что человек только осознанно принимает решения, осознанно оценивает свое поведение. Вот так же и здесь. Почему дети, допустим, подходят на исповедь 7 лет?
к священнику, потому что они уже с этого возраста начинают осознанно понимать и оценивать свои поступки. Вот так же и здесь. Что можно не простить человеку? Я даже, вы знаете, затрудняюсь отвечать на этот вопрос, потому что все-таки Господь научает нас своим примером прощать человека безусловно, любого. Совершили ли нам предательство по отношению к нам, обидели ли нас, причинили вред жизни, здоровью другого человека, я не знаю. Потому что, наверное, сам человек решает, какую меру воспользоваться. Потому что, конечно, можно простить человека за все, но как-то уже стать немножко подальше от него. Для чего? Для того, чтобы не давать повод еще раз, может быть, соприкоснуться с какой-то злобой со стороны другого нашего ближнего или уже не ближнего. Но в любом случае человеку надо прощать все и отпускать внутренне, потому что вот есть такая шутка, которая говорит: да, я тебе прощу, но никогда тебе этого не забуду. Бог прощает нас безусловно, без всяких условностей. Так и мы должны прощать человека без всяких условностей. А меру общения дальше уже мы, конечно, определяем сами. Так, и следующий вопрос от Евгении. Как избавиться от такого порока, как ревность? Не могу с этим справиться. Бывает, в порыве ревности, не всегда она обоснована, совершаю ошибки. Хороша ревность только по Боге. Когда мы ревнуем, может быть, сказать, по отношению к другим, их восхождению по лестнице доброделания. Да, вот у этого человека получается быть настоящим христианином, у меня не очень. И моя внутренняя ревность подстегивает меня идти правильным путем. Что касается личностных отношений, это всегда надо найти причину. В чем причина ревности? Или это гордость кроется в этом, или это зависть, или это чувство собственности. Часто бывает тогда, допустим, мать ревнует своего ребенка там, к другим женщинам, если можно так сказать, которые проявляют какое-то внимание, там, дарят подарки и все прочее. То есть надо найти, в чем причина ревности, и над этим работать. Потому что действительно ревность очень часто нарушает спокойствие нашей души и ломает жизнь человеку. С этим чувством надо бороться. Что она пишет, что она необоснованная, то есть чрезмерная получается. Да. Ну, то есть надо найти причину, по отношению к кому эта ревность, и как с этим дальше идти. Но исправлять ситуацию, безусловно, я думаю, что надо. Дальше сложный вопрос. Вера из Петербурга пишет. Дорогой отец Филарет, наша семья сейчас переживает непростой период. Моей сестре поставили страшный диагноз – онкологию. Врачи говорят, что случай безнадежный. Сестра приняла решение отправиться в Нидерланды и сделать себе эвтаназию. Она достаточно обеспеченный человек и может себе это позволить. Понимаю, что она хочет избавить себя от страданий таким образом, но я категорически против этого, ведь нужно бороться до конца. И вообще считаю это преступлением против Бога. А как вы считаете, эвтаназия – это самоубийство или нет? И как церковь относится к этой процедуре? В любом случае, это грех. Почему? Потому что жизнь есть дар Божий. И когда в нашу жизнь вмешивается вот такой случай, когда человек заболевает, и заболевает часто очень страшной болезнью, вы знаете, человек, который носит эту болезнь в себе, зачастую или закрывается, уходит в себя, да, и начинает, может быть, думать только о себе, а не о других. Вот здесь ситуация такая, что Бог дал эту болезнь для того, чтобы другие, в том числе и сестра, которая задает этот вопрос, она проявила дела милосердия и любви к своей сестре близкой. То есть проявить снисхождение к болящему человеку, послужить ему, сделать все возможное, чтобы успокоить, все возможное, чтобы разделить с ней боль. Человек болящий, даже такой болезнью, он дает возможность для делания добра другим. Можно отсечь это, можно поступить вот так, как пишется в этом вопросе, поехать куда-то, закрыться, убежать и все прочее. Но насколько... Вы знаете, человек, я думаю, что не должен уходить в тот мир в одиночестве. Это самое страшное, когда ты один. Когда ты или делаешь к этому, или приводишь к этому, когда ты никому не нужен. А я вижу, что здесь эту женщину, заболевшую вот этим недугом, ее окружают люди, которые ее очень-очень любят. Если она, конечно, она вольна поступить так, как она поступит. Но подумайте дальше. Ведь за вас нельзя будет молиться.
Даже ваши близкие, когда вы уйдете туда, сколько вам даст Господь поболеть, мы не знаем. Иногда бывает, врачи ставят, вот почему нельзя заниматься эвтаназией. Врачи ставят один диагноз, а Господь даст прожить несколько лет, а может быть десятков лет, понимаете? Потому что врачи могут ошибаться. И иногда в нашей жизни происходят чудеса, и то, что мы не можем предвидеть. Поэтому, пожалуйста, нужно отказаться от этой идеи, куда-то ехать, где-то это, отдать возможность побыть со своими близкими, любимыми. Сколько Господь отведет. Страдания, они свойственны. В любом случае, эта болезнь будет вызывать определенные страдания. Но когда нас кто-то любит, когда с нами наши любимые близкие, эти болезни, эти страдания, они намного легче переносятся. Поэтому надо молиться. Вообще вот эвтаназия считается самоубийством? Конечно, да. Это самоубийство. Это добровольный уход из жизни. Господь дает нам дар этот, и Он должен этот дар сам забрать. Поэтому, конечно, европейская культура и ряд европейских стран, они не видят в этом греха, и в этом самое страшное. Когда в грехе не видят греха. А это грех. Грех самоубийства. Следующий вопрос. Алла из Новосибирска. Здравствуйте, батюшка. В одной из ваших передач звучал вопрос о том, что те люди, которые рождаются красивыми, их жизнь идет как по маслу. Я с этим не согласна. Моей дочери сейчас 30 лет. Она очень красивая, всегда была такой. И в детстве, в юности, и сейчас. Но всю жизнь она страдает от своей красоты. Ей завидуют. В школе про нее писали всякие гадости. Коллеги по работе от зависти плетут против нее интриги и делают подлости. Настоящих подруг у нее нет. У нее много поклонников, но молодого человека, который полюбил бы ее по-настоящему, нет. Мужчины в ней видят только картинку, но не замечают человека. А моя дочь добрая, отзывчивая и скромная. Посоветуйте, как быть в этой ситуации, и может ли... Мишуры, которая часто висит на человеке, как это можно видеть, когда едешь в большой город, когда ты смотришь на окружающих. Поэтому самое главное, придет свое время, и девушка, конечно же, найдет свою половинку. И обязательно он будет ее любить не за красоту молодости, которая проходит, все же пройдет. И поэтому человек должен любить другого по красоте его души, по его поступкам, по его делам, по его мыслям. Но, конечно, это же совсем, когда не надо утрировать, что не надо за собой ухаживать, не надо смотреть за опрятностью своей одежды, да, или чистотой своего лица. Конечно, это все надо, это личная гигиена. Это и... Но когда люди чересчур занимаются этим, то здесь уже, конечно, есть ли этому цена, не знаю. Может, здесь природная красота и была дана? Если дана природная красота, эту красоту надо беречь.
И не и использовать ее направо-налево совершенно, потому что поступки человека часто обезображивают ту красоту, которую дает Господь. Все люди красивые в своем мире. И мать любит своего ребенка, даже если сторонние посмотрят, допустим, и скажут: ой, какой он у тебя некрасивый получился. А мать будет любить ребенка любого. Как у нас предки говорили, да? И косого, и кривого. И вот так же и здесь. Когда любишь, ты никогда не бросишь, ты никогда не уйдешь, ты никогда не будешь смотреть в другую сторону. И как раз вот в продолжении темы следующий вопрос нам прислала Варвара из Смоленской области. Вот о чем она пишет. Здравствуйте, отец Филарет. Моей дочери не нравится, как она выглядит, и она хочет сделать себе пластическую операцию на лице и на груди. Я ей говорю, что Бог создал тебя такой, какая ты есть, нельзя вмешиваться. Но она меня не слушает. Как мне переубедить ее не делать этого? И считается ли пластическая операция грехом? Ведь это вмешательство в творение Бога. Вообще, раньше в западной культуре очень долгое время не разрешалось, допустим, прикасаться к человеку, как это у нас сегодня заведено. Когда человек умирает, его вскрывают, проводят определенные действия, да, патологоанатом занимается этим. Вот раньше в западной культуре не разрешалось дотрагиваться, и многие вещи, те же ученые, они не знали, пока вот не соприкоснулись, как устроен человек изнутри, все прочее. Что касается этого вопроса, то всегда надо смотреть причину, почему человек недоволен собой, в чем проблема, потому что я думаю, что есть изъяны, который можно исправить. И для человека жизнь станет полноценной. Ну, пример приведите любой. Да? Допустим, человек болеет, допустим, косоглазие. Да? Можно сделать определенную операцию, и глаза будут выровнены. Человек качественно начнет жить и воспринимать жизнь совершенно... Ему станет легче. А когда не того размера нос или там еще что-то, здесь, конечно, надо научиться себя любить такой, какой ты есть. Потому что зачастую, выполнив такую или иную операцию или какие-то манипуляции, человек внутренне не остановится. Он должен, еще раз хочу сказать, научиться любить не внешне, а внутренне в человеке. И операция может не всегда быть успешной. Ну, может, это мы же видим, что часто происходят те вещи, которые, наоборот, вредят здоровью. Хотели сделать одно, а начались осложнения, человек чуть ли не умер. Поэтому здесь надо очень внимательно относиться к тому, почему я это делаю и что мне это даст в итоге. Отец Филарет, к сожалению, наша передача подходит к концу. Я хочу сказать, что совсем скоро, 19 декабря, будет для Никольской обители особый день. Это день памяти святителя Николая Чудотворца. Я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям в преддверии этого праздника. Скажу пару слов, потому что для нашего монастыря, для нашей обители это очень важный день. 19 декабря, День памяти святителя Чудотворца Николая. И если мы вспомним историю, то мы увидим, что существует легенда, предание, что первый храм, который был построен, Никольский храм, воздвигнут по повелению святого благоверного князя Александра Невского. Это был, конечно, деревянный храм, совершенно небольшой, но мы... говорим о том, что именно возле этого храма впоследствии вырастет монастырь, Староладожский Никольский мужской монастырь, который пройдет очень непростой свой жизненный путь, и продолжается история его существования. Поэтому в этот день, накануне, мы 18 декабря, отслужим все ночные бдения. Конечно, Никольский храм сегодня он у нас является аварийным, и мы туда, конечно, не имеем права заходить и совершать там какие-то богослужения. Но мы будем молиться рядом в храме Иоанна Златоуста. На следующий день мы совершим в 10 часов утра божественную литургию и совершим освящение надвратной иконы. Вы знаете, что буквально осенью, последние теплые дни, мы установили мозаичную икону Николая Чудотворца, которая находится над вратами монастыря. Мы осветим эту икону и, конечно же, будем целый день совершать молитву
святителю Николаю Чудотворцу, просить его, чтобы он нам послал хороших друзей, чтобы он помог нам восстановить обитель в прежней красоте, которая она когда-то сияла на берегах реки Волхов и вообще прославлялась на Ладоге. Поэтому я хочу всех пригласить, приезжайте нам в гости, тем более это суббота-воскресенье, выходные дни, есть возможность заказать экскурсию, есть возможность посетить наше кафе, поэтому приезжайте, будем очень-очень Чудесная, замечательная погода как раз. Надеемся, да. Угу. Отец Филарет, огромное вам спасибо за интересную беседу. Время пролетело незаметно. Всего доброго. А я напомню, вы смотрели передачу «Беседа у камина». Дорогие друзья, присылайте свои вопросы игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря или страничку Волхов ТВ. На сегодня это все. Всего доброго и до встречи.